Вам лазер или воск? Лазер. Пах и ноги. Раздевайтесь, ложитесь. Раздвигайте ножки. Сейчас приду. Там она. Что с тобой? У нее. Валя, что происходит? Что? Там у нее елда. Елда, понимаешь, елда. Больше моей в 2 раза. Вот такая. Что? Кожаный хобот. А, она трансвестит? Да, сверху блестит, снизу свистит. Блин, только работа начала нравиться, и тут такое.